Ну, я думаю, что на данный момент еще наши футболисты не готовы в психологическом плане играть на таком уровне. Еще нужно время, адаптация нужна. Все-таки говорил, говорю и буду повторяться, что здесь все делается быстрее, чем мы играли во второй лиге. Но тем не менее, второй тайм. Ребята вышли, отыграли, я думаю, что на хорошем уровне, все-таки имели преимущество полное. Вот. Команда пыталась играть на контратаках. Вот. Ну, а те три гола, вы прекрасно видели, это создали не соперники, а создали мы. Вот. Особенно первый гол, непонятный, как там Виталя пропустил. Вот. Поэтому я считаю, что... Если мы будем так продолжать играть, как мы играли во втором тайме, у нас будет приходить опыт, у нас будет приходить уверенность, и, я думаю, будет стабилизироваться игра. Что сказать по сопернику? Тяжеловато играть в такой футбол, пинг-понг. Все-таки мы привыкли контролировать мяч. Команда играет, бьет мяч, надеется на то, что наша оборона сделает ошибки надеяться на то, что где-то в этом плане помогут люди судейского корпуса. Но, тем не менее, надо играть и против 14 уметь. Я думаю, что все-таки придет опыт, и мы будем играть на достаточно нормальном уровне. Ну, Но я сказал, что любой игрок будет шокирован, когда на первых даже... Не в минутах, а в секундах пропускаются голы. Все-таки команда чувствует, когда есть вратарь. Надежно играет. Вратарь чувствует, когда играет оборона, и какая-то пошла неуверенность, какое-то пошло волнение. Вот. Я думаю, что это связано с этим. Вы видели: были еще моменты: там то перекладина, то неудачно выбиваем мяч. Вот. Ну, потом постепенно, я говорю, в ходе первого тайма, начала особенно второго тайма, успокоились, поверили в себя, и совсем другая была игра. Да, многое не получается, но в большей степени, если бы мы начали э, игру так, как мы начали во втором тайме, я думаю, счет был совсем другой. Я думаю, что на данный момент мы не, не имеем возможность такую усилиться, как в финансовом плане, так и в других моментах. Вот, это надо задавать руководству. Вопросы эти. Вот. Пока есть та группа, у нас мы вы видите каждый, каждую игру, в каждой линии у нас идут перестроения, идет новый поиск сочетание игроков. Пока мы ищем, но не удается нам найти оптимальный вариант. Но естественно, что останавливаться не будем, будем искать будем что-то делать, тренироваться. Нам только остается продвигаться вперед, работать. А там будет видно, как это у нас получится. Ну, Влад Пескун вышел также после травмы. Ну, я думаю, он сыграл лучше даже э, с травмой, чем многие игроки, которые выходили до этого без травм в предыдущих играх. Э, травму получил Дима Энтин, вот, защитник наш. Э, Неудачно и будем говорить последние игры сыграл Саша Горвард, поэтому мы решили дать им передышку, где-то, может быть, успокоиться. Вот. И в следующих играх надеемся, что они все-таки найдут ту игру свою и постараются показать ту игру, которую от них мы ну, хотим и видели, которую они показывали на сборах. Вот. Почему у нас есть надежда? Потому что мы видели, как они играют, но на данный момент у них это не получается.